Здравствуйте, в эфире Live Studio. Меня зовут Светлана Пензова. Ученые назвали Черное море главной экологической опасностью мира. Так ли это? Об этом говорим с гостями студии. Это Юрий Шуйский, заведующий кафедрой физической географии и природопользования АНУ имени Мечникова, и Юрий Деньга, начальник отдела аналитических исследований и организации мониторинга Украинского научного центра экологии моря. Здравствуйте. Перед тем, как начать разговор, мы посмотрим сюжет. Одно из самых удивительных мест на планете – Черное море. Наше море. Черное море является одним из наиболее уязвимых морей, так как оно изолировано от открытого океана 3 узкими проливами. Более того, это море, которое получает стоки помимо 6 черноморских стран от 16 стран Центральной и Восточной Европы, в первую очередь через Дунай и Днепр. Это одно из самых загадочных морей, поскольку вся жизнь в Черном море сконцентрирована в верхних 200 метров, а ниже 2000 метров сероводорода и анаэробных бактерий. Это море, наполненное жизнью. Хотя обычно, думая о море, большинство людей воспринимают лишь те населяющие его организмы, которые видны невооруженным глазом. Основных обитателей моря можно увидеть лишь под микроскопом. Зато по численности они в миллионы раз многочисленнее людей и дельфинов вместе взятых. В августе можно увидеть феномен свечения моря. Это загораются тысячи простейших одноклеточных ночесветок. Наше море страдает, болеет. В результате переудобрения органикой оно цветет сине-зелеными ядовитыми водорослями. Так выглядело цветение воды, вызванное всплеском развития сине-зеленых водорослей в июле 2016-го. В результате нехватки кислорода морские животные выбрасываются из моря в поисках воздуха. Химическое загрязнение приводит к отравлению и мутациям в морских организмах. Даже такие простые вещи, как пластиковые бутылки или пакеты, уже становятся серьезной проблемой для моря, поскольку могут накапливаться в море столетиями и создавать целые мусорные острова. Итак, мы увидели данные проекта ЕС «Совершенствование экологического мониторинга». Черное море исследовали ученые в течение 2 лет. Согласны ли вы с выводом, что Черное море действительно является главной угрозой для мира? Экологической? Не совсем. Так, пожалуйста, объясните. Потому что Черное море, конечно, уникальный водоем, в связи с тем, что он изолирован. И действительно, правильно сказали, здесь исторически сложились условия за счет работы сульфат-редуцирующих бактерий. Сероводород занимает основную толщу воды. Из-за того, что море изолировано, оно, конечно, хуже вентилируется. И реки играют большую роль в загрязнении Черного моря, особенно Дунай, потому что он несет все стоки от западноевропейских стран. Но мы давно занимаемся химией, поэтому сравнивали, допустим, загрязняющие вещества в Черном море и в Венецианской лагуне. Там загрязнение выше. Поэтому действительно проблема существует, но не надо никогда пугать. Не надо так раздувать, может масштабировать настолько, да, что для всего человечества. Ваше мнение каково? Я согласен с тем, что сказал мой коллега Юрий Михайлович. Но хочу подчеркнуть, что в отношении зараженности придонных слоев воды в Черное море не является исключением. Также заражены самые глубокие части Балтийского моря. Оно тоже, правда, сильно отчленено от Мирового океана. Но возьмем, скажем, Северное море. Северное море совершенно открыто к северной части Атлантического океана, но норвежский желоб в своей придонной части тоже заражен
сероводородом. То же касается и Средиземного моря. В глубоководных, скажем, в Теноронской впадине 5000 метров, нижние слои тоже заполнены сероводородом и некоторыми другими частицами. Многие говорят о том, что это один из признаков наличия сероводорода в более глубоких слоях. В общем, может быть, в этом есть какой-то смысл, но проблема зараженности придонных горизонтов воды, эта проблема является всемирной. И в целом в Мировом океане это закономерность. В Черном море она немножко больше. Почему? Потому что открыт для водообмена только верхний горизонт. Это горизонт, так, если строго говорить, глубины Босфора, 36-40 метров. В общем, но если учесть растекание воды, еще это где-то до 120-150 метров. Вот. А выше это кислородный горизонт, где развиваются окислительные процессы. И здесь вот как раз и сосредоточена основная часть промысловых организмов. Давайте посмотрим на инфографику. Вы видите, пожалуйста, на экран. Режиссеры это исследование Черного моря проекта ЕС указали на проблемы и богатства. Среди проблем найдено 145 специфических для Черного моря веществ-загрязнителей. Морской мусор в центре моря – проблема. Морской транспорт, шумовое загрязнение – также недостаток. Среди богатств это виды дельфинов, вообще биоразнообразие. Вот если касаться недостатков, да, вот морской мусор, да, есть ли мусорные острова у нас в Черном море? Насколько они велики? Нет, у нас мусор концентрируется в центрах круговоротов. Мусор – это проблема не только Черного моря, это проблема Украины. Да, правильно. Недавно показывали по телевизору одну передачу, где, не помню в какой стране, там один товарищ изобрел специальный мусороуборочный такой теплоход, и они очищают таким образом морское дно и плавающий мусор. У нас, к сожалению, мы только пока начали наблюдать за этим мусором. То есть мы пока констатируем проблему, но Да. что делать? Ежегодно в мировой океан попадает более 8 миллионов тонн пластика. Только представьте себе, это один мусоровоз, вот такая машина большая, ежеминутно попадает в мировой океан. Химические следы каждого пакета от мусора исчезнут лишь через 400 лет. Вот это правильные данные, да? Ситуация такая? Да, я с вами согласен. Тут обеспокоенность уже старая. И вот на моей памяти, когда началось вот это всеобщее загрязнение пластиков вод, морей и океанов, вот с тех пор ученые, исследователи бьют тревогу, потому что еще в период Международного геофизического года в 1956 году, когда открыли станцию в Антарктиде, вот с тех пор даже в антарктических водах, наиболее удаленных от материков, вот, находили вот такие вот остатки антропогенной деятельности человека. Я здесь хочу сделать замечание, если позволите. Да, пожалуйста. Такое, смотрите, больше 60-70 лет бьем тревогу. А ВОЗ, как говорится, и ныне там. Еще и хуже, потому Значит, что больше пакетов. Значит, кто-то в этом бутылок. заинтересован. Я Или такой же- вывод делаю. Или же виноват обычный потребитель, который выбрасывает бутылки, Там на пластик. потребителя, вы знаете, управу в два счета можно найти, Ну, если захотеть. хочу добавить, в Европе, например, давно поняли, что какой страшный вред несет в себе пластик. Потому что пластик, он долго перерабатывается и является, отходы его и продукты распада сильно токсичные. Так в Европе сейчас уходят от пластиковых пакетов и стараются На посуду картонное, пластиковую, бумажное да, на растворимое соединение и неопасное для окружающей среды. А у нас мусор начинается с некультурья. На берегу сидят, выбрасывают бутылки, пароход плывет, что-то выкидывают, а это ни в коем случае нельзя делать.
Ну вот начался высокий сезон в Одессе, приезжает свыше 2 миллионов туристов. Вот как бороться с мусором на пляжах? Это зависит от культуры человека, прежде всего. Да, это долгий процесс, это воспитание с детства. Потому что, например, вот на Телегонском лимане, где у меня фазенда, недавно мы там купались, и приехала семья с детьми на машине, и они не пришли купаться. Они пришли с мешками и начали собирать мусор. Потом поставили табличку: уважаемые отдыхающие, лиман убран от мусора. Ну, на этом участке. Просьба больше не сорить. Но этот мусор они вывезли, с собой Вывезли, забрали? да, вывезли. Это молодцы, да, похвально. Мы нашли мертвого дельфина на украинском побережье и анализировали его. Это было страшно. Там химическое загрязнение, ртуть, отметил руководитель проекта совершенствования экологического мониторинга «Эмброс» Ярослав Слободник. Вот возникает вопрос, откуда в дельфине ртуть? Ртуть поступает с реками, ртуть поступает путем атмосферного переноса. Дунай является источником ртути. Ртуть мигрирует в среде и накапливается, и постепенно переходит к высшим организмам, в том числе и к дельфинам, к сожалению. По нашим данным, ртуть присутствует в моллюсках, присутствует в рыбах. То есть человек, который кушает эту рыбу, потенциально в него какой-то процент попадает в организм? Ну, уровень не такой опасный, чтобы сразу умереть, но это вредно, конечно. А правда ли, что морские обитатели выбрасываются на сушу в поисках кислорода в результате нехватки воздуха? Вот, и возможно ли предотвратить? Вот часто есть информационные поводы, да, выбросился дельфин, один, там несколько, и, к сожалению, такая ситуация все учащается. Ну, с дельфинами я бы не сказал, что они выбрасываются из-за нехватки кислорода. А вот когда происходит такой процесс, как эвтрофикация, Это что? Как объясните? эвтрофикация, ну, это цветение водорослей, связанные с ним процессы возникновения гипоксийных и аноксийных зон у дна. Поглощение кислорода в основном. Так, цветут водоросли. Так вот, например, там в районе Фонтанки или на Карлино-Бугазе в августе, как правило, можно наблюдать, как рыба выбрасывается на берег, потому что у нее не хватает кислорода. В Азовском море я наблюдал это неоднократно. Там бычок весь на берегу, летом, в этот период, когда начинается сезонная эвтрофикация. Можно с этим бороться? Предотвратить можно? Вы знаете, здесь нужно различать искусственное создание невыносимых условий и есть естественные причины невыносимых условий для рыбы, которая действительно выбрасывается на берег. Вот я хочу, чтобы различать, хочу подчеркнуть, чтобы различать эти два процесса. Например, естественный процесс. Мы знаем, что июнь – это время, когда над нашим берегом здесь преобладают ветры северных направлений, довольно устойчивые и довольно сильные, даже превышают иногда 10 метров в секунду. Это значит, что поверхностный слой воды, теплый слой воды сдувается в открытое море, а на его место с больших глубин показывается соленая, холодная вода. То есть одна вода замещается другой. Но дело в том, что эта вода, наверное, несет в себе какую-то часть сероводорода, потому что при этом чувствуется запах сероводорода в воздухе, а рыба, конечно, этого не выдерживает. Она начинает убегать от этой волны сероводородного загрязнения и выбрасывается на берег. Это действительно так. Но бывает, когда, скажем, крупное предприятие или мелкое предприятие сбросило особенно токсичные вещества в море, а рыба увидела, что тут такое дело, тоже надо убегать. И вот один из направлений убегания как раз является выбрасывание ее на берег. Но бороться с эвтрофикацией нужно, уменьшая количество поступающих органических веществ в море, с речным стоком в первую очередь. Особенно это соединение азота, и в большей степени это касается фосфора. Фосфор является лимитирующим фактором. Будет меньше органических соединений, будет меньше развиваться вот этот процесс возникновения
сине-зеленых водорослей на поверхности и, соответственно, уменьшится эвтрофикация. Поэтому, опять же, я уже когда-то говорил здесь, в Европе, например, уже принято решение о том, чтобы не выпускать синтетические поверхностно-активные вещества, которые содержат фосфор. Их там нет сейчас. Фосфора нет в этих соединениях. Это уже плюс. Первое, что предлагают украинцам, отказаться от моющих средств с фосфатами и запретить продажу полиэтиленовых пакетов. Вот это поможет? Конечно. Существенно, да, снизит. Какие есть варианты очистки Черного моря? Вот как оздоровить наше море? Нужна, наверное, программа, прежде всего, четкая, ясная и недвусмысленно сформулированная. И очевидно, и в данном случае очевидно, что кадры решают все. Контролирующие организации, контролирующие структуры должны быть здесь бескомпромиссными. И надо, видимо, продумать законодательство, по которому эта бескомпромиссность будет реальной, надолго и на 100%. Какие шаги в этой программе вы бы прописали? Ну, во-первых, первое в программе – это нужно наблюдать. У нас мониторинг не существует. Сейчас, благодаря проекту «Имблас», мы 2 года работаем интенсивно. До этого было 5 лет вдоль берегового хождения и отбора проб на пляжах, к сожалению. А нужно заниматься комплексными исследованиями, которые включают весь северо-западный шельф Украины. А когда есть исследования, то есть выводы. Когда есть выводы, есть рекомендации. Когда есть рекомендации, то здесь то, что сказал мой коллега, уже надо принимать решения соответствующим властям. А можно ли рекомендации вот одесситам, гостям города все-таки как помочь Черному морю выздороветь и, по крайней мере, больше не заболевать? На заре моей туманной юности в Лузановке, значит, вопрос пропаганды чистого пляжа был поставлен очень даже мощно. Вы знаете, на каждом столбе висел соответствующий плакат, ходили дружинники, значит, вместе с милиционером вдоль пляжа. Если видели, что кто-то, скажем, бычки или скумбрию поел и тут же его заливает в песок, штраф был такой, что больше не хочу. Понимаете, это действительно давало хорошие результаты. Вот я так внешне, будучи пацаном, наблюдал, что море стало покрываться такой пеной нездоровой. Это не морская пена во время шторма, а нездоровая пена различных соединений, органических соединений. Где-то с конца 50-х годов, начала 60-х. До этого вот такой запененности грязной вот, мы не видели. И, конечно же, люди были абсолютно уверены, если они приезжают на пляж, если они приезжают к морю, то здесь 100% санитарной безопасности, и можете купаться, не боясь ничего. А уже что касается последние годы, как вы знаете, когда такой пляж закрыт, такое об этом даже никто и не думал. В голову не приходило, что такое может быть. То есть мы наблюдаем вот эту морскую пену, вспененность такой весной, осенью особенно. Это обычно после шторма, когда это приподнимается, все, понимаете, на берег выкидывается. Типа того, что когда наносы с Одесской банки высыпали на наши пляжи, хотя предупреждали их, ребята, не делайте этого, то по колено было вот такой грязной пеной. Там есть свои причины. Вы, наверное, со своего 8-го этажа хорошо видели. Наблюдали. Да. Это когда был голландский, голландское судно, они расширяли пляж, но потом я видел, как опять этот песок уходил обратно назад к себе домой в море. Совершенно верно. Юрий Михайлович, добавьте, пожалуйста, вот по рекомендациям. Рекомендации, ну что можно сказать рекомендациям для отдыхающих? Им главное не сорить, не писать в воду, потому что азотоамонийный повышенный мы наблюдаем иногда на некоторых пляжах. Конечно, люди должны вести себя культурно.
И от них, конечно, мало что зависит, чтобы Черное море стало лучше. Это серьезные организации на государственном уровне должны над этим работать. В добавление к этому я бы хотел попросить вот от имени даже нашей передачи Министерство образования и науки, чтобы они разработали для школ подобные воспитательные мероприятия, и школьникам бы на занятиях, особенно первые классы, которые вообще ходят по коридорам школы, не зная, чем им заняться, играют в кубики, там, в перегонялки и все. Так лучше пусть нормальной Изучают наше деятельностью. Черное море Да, и как конечно, с ним конечно. обращаться. В рамках проекта МБЛАСа, Да. вот под руководством Александрова, нашего академика, и, извините, Зайцева, нашего академика, и директора Института морской биологии Александрова, они сейчас привлекают молодежь, и те, значит, не только ходят, убирают мусор, но они еще делают отборы проб, наблюдения, участвуют в этом. Это очень хорошо, потому что прививается у них культура правильного экологического поведения гражданина. Ну да. Спасибо вам, Юрий Шуйский, заведующий кафедрой физической географии и природопользования ОНУ имени Мечникова, и Юрий Деньга, начальник отдела аналитических исследований и организации мониторинга Украинского научного центра экологии моря, были гостями нашей студии. Берегите себя и окружающий мир. Оставайтесь на 7.